Знаешь, у меня есть одно средство, чтобы ты уснул. Я сейчас. Капельку этого. Поможет уснуть. А что это? Сироп от кашля. Он не для детей, но от одного колпачка вреда не будет. Так расслабляет. Я могу к этому привыкнуть. Стюи, что ты делаешь? О, Брайан, вот ты где, а я? Я тебя по всему столу ищу. Твой сироп мне вчера просто жизнь спас. Стюи, я же сказал, в нем алкоголь, он не для детей. Сам ты не для детей. Брайан! Брайан! Что? Давай закажем... Я тут подумал, давай закажем кебаб. Что? Кебаб.